в Донецке впервые за весь период российской оккупации прошла первая массовая уличная акция протеста. Жители Кировского района вышли и перекрыли улицу Кирова, которая соединяет эту часть города с центром. На такой шаг люди пошли из-за невыносимых условий жизни. По их словам, в этом районе практически полностью отсутствует водоснабжение. В некоторых поселках, на некоторых улицах воды нет уже два с половиной года. Ну, с тех пор, как Путин начал свою специальную военную операцию по защите Донбасса. Из-за перекрытой улицы возникла перепалка. Водители стали ругаться с людьми и требовать, чтобы проезд им освободили. Мол, у всего Донецка нет воды. Почему другие терпят, а вы улицы перекрываете? Ты же знаешь, я за Петровским отыгрываю. Мы бы ты не было, выспали, вы его, и ты ехал. Есть возможность, есть возможность, есть Куда я отъезжаю? Куда я отъезжаю? Все, вот все. Что так разрываю? Давайте поехать Я не сказал, что вам отъезжать. Ты я военнослужащий. Да и я военнослужащий. Вот это мне особенно понравилось, как мужик с такой гордостью говорит, я военнослужащий. Ну так поздравляю, за это ты и воевал. Потому что до 2014 года при Украине в Донецке никаких проблем с водой не было. Никому в голову не могло прийти, что вода может быть раз в трое суток. Соответственно и улицы тоже никто не перекрывал. Но потом вот такие вот вы служащие да, решили что их страшно притесняют значит донбассу в украине нет житья украина каким-то образом значит донбасс ущемляет и пошли воевать за отделение от украины пошли воевать за русский мир и вот итог того что они сделали да, довоевались все поздравляю защитили донецк защитили донецк от воды давай, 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 давай. Для тех, кто не в курсе, коротко напоминаю, почему в Донецке нет воды. До российской оккупации город получал воду из реки Северский Донец, которая протекает на севере Донецкой области. От нее Донецк расположен достаточно далеко, поэтому вода подавалась в областной центр по каналу Северский Донец-Донбасс. После 2014 года река осталась, соответственно, по другую сторону линии фронта, на подконтрольной Украине территории, но Донецк продолжал получать оттуда воду. Никакие националисты там ее не перекрывали, хотя стало с водой похуже. В том числе из-за боевых действий, все равно она шла более-менее регулярно. Но все изменилось именно с 2022 года, когда Путин признал ЛДНР и начал спецоперацию по защите Донбасса. Первым делом российская армия тогда разбомбила водовод, по которому как раз вода из Северского Донца поступала в Донецк. Водовод это такие гигантские трубы, которые в некоторых местах даже проходят над дорогами и над рельсами. Ну, точнее, проходили, потому что вот эти фото, которые вы сейчас видите на экране, они уже исторические. Сейчас вот этих труб уже нету. В этом месте как раз проходит линия фронта, и от водовода остались только ржавые обломки. За 10 лет независимости молодой республики от Украины, соответственно, никто никакие ремонты коммунального хозяйства в Донецке не проводил. Вся коммунальная сфера только ветшала и разваливалась. И теперь проблема не только в том, чтобы доставить воду до да. Но еще и проблема в том, чтобы ее как-то распределить по этим разваливающимся, прогнившим сетям, в которые никто ничего не вкладывал. Короче, ситуация настолько отчаянная, что люди не выдержали и реально поднялись на такой бунт, вышли и перекрыли улицу. Напоминаю, что в Донецке сейчас подобным заниматься крайне опасно, потому что действительно, буквально за такое могут обвинить там в работе на Украину, отправить на подвал любые митинги, акции протеста запрещены. Но представляете, как достало людей? эта жизнь, как их достала эта вся ситуация, которая наступила с приходом русского мира, что они буквально невзирая ни на какую опасность, все равно вышли и пошли на такие меры. Да нет, на поселке что такое? Они перекрыли задвижку и там кстати, обратите внимание, что основная масса людей на митинге это женщины среднего и пожилого возраста. Сейчас именно они составляют большинство населения оккупированной территории Донбасса. Недаром еще шутили пару лет назад, что ДНР нужно переименовать в женскую народную республику, потому что, как мы помним, после 2022 года Россия угнала практически всех молодых мужчин на войну, а молодые женщины, соответственно, стали массово уезжать и покидать дать эту гиблую территорию. Почему диспетчера? Мы звоним регулярно с утра до вечера. Разные ответы получаем. Чтобы успокоить толпу, к месту событий прибыли чиновники. И по кадрам общения с ними можно как раз понять, как выглядит сейчас реальная жизнь в Донецке. Не пропагандистская картинка, которую показывают на российских каналах о том, как все строится и развивается, а вот как раз, что думают люди на самом деле о жизни в Донецке под контролем России. Когда вода, что для этого хотя хотя что бы Два с половиной года. Последний раз вода текла в начале июня тонкой струечкой. На, на Куприна она вообще не поднялась. Эта вода. Не Говорит, последний раз вода была еще в июне. Ну, знаете, я думаю, что это от величия. Пока была вот эта бедная, нищая, плохая Украина, вода шла постоянно, потому что, знаете, Украина просто занималась этими мелкими бытовыми приземленными вопросами. Ну, а в великой супердержаве ей же, как бы, ну, не по статусу заниматься такой ерундой. Она занимается там переделом миропорядка, созданием многополярного мира, а то, что там воды в каком-то поселке нет, так это ерунда. Вице-премьер сказал, воды вода достаточно. Не вода, каждый раз стабильно воду дают. Почему у нас ее нет? поняли вице-премьер сказал что воды достаточно значит достаточно а кто не согласен тот украинский шпион Потом местные чиновники стали объяснять, почему нет воды, и объяснили отсутствие воды тем, что в Донецке нет электричества. Перебои со светом в Донецке действительно в последнее время тоже есть. Это тоже не какая-то локальная проблема. Эти проблемы с электричеством есть по всем южным регионам России, от которых сейчас запитаны оккупированные территории. И очевидно это тоже от величия, потому что ну, в Украине не было таких проблем при Украине да, до начала полномасштабного российского вторжения. Все было нормально, никто не мог себе представить какие-то перебои с электричеством. Сейчас они начались, как только пришел великий русский мир. Конкретно, что будет сделано? Давайте допишем. Конкретно, что вы, вы предлагаете? Вы предлагаете нам, людям. Что вы предлагаете и когда это будет сделано? Записываем. есть, есть. Не если, а когда. Это... Будет... Есть, будет нормальная электроэнергия на нашей насосной на станции. И насосная станция будет работать в нормальном режиме. Мы сможем подавать 30 тысяч кубрюкских путь клиницы. Мы перераспределим воду и, по крайней мере, вот этот поселок... Э 31 шаг, так называется. Мы туда подать какую-то воду. Говорит, если ситуация с электричеством наладится, то так и быть. Может и сможем вам воду подать. А если не наладится, тогда извините, сидите без воды. Какой подождите, вы говорите, да, если да. вы сказали слово действия электроэнергия. Здесь сняли себя обязаны. Да, а ну как это ее нету? Ну как ее нету? Ну как это говорит, нет электроэнергии? Да, вот так. Это ж русский мир. Вас же предупреждали, что так будет. Ну вы меня извините, если вода идет хотя бы у кого-то неделю да. один раз, у нас за два с половиной года не капнуло ни разу. Такая а же ситуация. На журков, две, три спасибо улицы спасибо вообще без Говорит, вон там вода идет аж целый один раз в неделю. А у нас два с половиной года уже никакой воды нет. Ну, с тех пор, как Путин стал Донбассу помогать. Ну, ничего страшного. Главное, что коммуналка стоит дешевле, чем в Украине. Ну, этим же хвасталась российская пропаганда, да? Помните, как рассказывали, что, мол, в Украине растут цены на коммуналку из-за того, что у них евроинтеграция, все переплачивают, а вот в молодых республиках Людям не повышают цены, люди мало платят, гораздо меньше, чем в Украине стоит вода и отопление. Ну, правда их нет, но это уже нюанс. Один раз крою суток постараемся обеспечить сюда ну, достойный, я не скажу стопроцентный объем воды, который вы получите, но, по крайней мере, хоть какой-то, я думаю, что мы обеспечим. Смотрите, да, Донецк не контролируется Украиной уже 10 лет. 10 лет нет никакой Украины, никаких украинцев, никаких националистов, которые там мешали все время, да, если послушать вот этих, значит, патриотов России, якобы мешали Донбассу развиваться. 10 лет назад, в 2014 году, люди, которые звали жители Донецка отделяться от Украины, ходить на референдум, они что говорили? Они говорили, что вот, мол, Украина души Донбасс, не дает развиваться, все время там объедает, но будет, значит, своя республика какая-то независимая, да, и все, жизнь улетит в космос, мы развернемся, мы заживем, не надо будет кормить львов, все будет вообще отлично, волшебно, короче, невероятное процветание. И где же эти люди-то все теперь? Смотрите, да, никто не пришел туда, вот на это место, где люди дорогу перекрыли и не рассказал, что будет с электричеством, с водой, как вернуть воду. Никто что-то не помогает, никого там не вижу, да. Как-то эти все люди куда-то растворились. У них было 10 лет, смотрите, 10 лет никакой Украины никто им не мешал развиваться. Не могли уже там Дубай построить на месте Донецка, но если, как их послушать, да. Но что-то за эти 10 лет, они не то что ничего не сделали к лучшему. За 10 лет... Донецк просто довели до какого-то одичания, до развала, до разрухи и превратили его реально в какую-то просто ну, российскую глубинку, это какой-то вот этот э, российский депрессивный город. У них там тоже все время то же самое, то канализация прорывает, то воды нет, то света нет. То есть это типичные российские проблемы. Был успешный, богатый украинский мегаполис, а теперь вот так. И если бы вот все вот эти люди, которые сейчас выходят на улицы, да, перекрывают дорогу, кричат, где вода, дайте воду, если бы все эти люди... В 2014 году, весной, вот когда решалась вся эта ситуация на Донбассе, выходили тогда за Украину с украинскими флагами, возможно, да, мы не знаем, как было бы на 100% наверняка, но возможно было бы больше шансов, что Донецк бы остался в Украине, под контролем Украины, и остались бы украинские флаги в Донецке. И, соответственно, Донецк бы дальше развивался и жил, как он жил в Украине. И не было бы вот этого кошмара, ни проблем с водой, ни проблем с электричеством. Но вот тогда, когда эти люди были нужны... Они не вышли за Украину, ну и в итоге все видят теперь, как они живут после прихода России. И сколько бы Россия не показывала у себя на своих каналах какие-то лживые сюжеты о том, как классно все строится, развивается, правда, после того, как сама же Россия все и разрушила, да, то есть сколько бы Россия этого всего не показывала, не рассказывала о невероятном процветании, как только мы видим какие-то реальные видео, да, не с первого канала, а просто которые люди поснимали в городе вот так вот выложили, просто в соцсетях, слышим реальных людей, которые общаются с чиновниками, мы понимаем, что там на самом деле происходит, какая там на самом деле жизнь и она очень далека от той картинки, которую выкладывают пропагандисты и я прошу вас давайте распространим эту информацию вот сейчас оставьте комментарий лайк под этим видео любая активность нужно чтобы оно получило больше охват чтобы как можно больше людей посмотрело и узнали правду о том что творит Россия на Донбассе что она делает с местными жителями как она над ними издевается чтобы все понимали что ничего общего там защитой этих людей помощью Донбасса это не имеет наоборот то есть Россия доводит Донбасс до полной ручки. Нам необходимо разгулить ситуацию. Власти в городе нет. Нет, mm -hmm. она есть. Как бы официальная, важная, что жители Мариуполя не считают это власти. А это Мариуполь, куда русский мир пришел не 10 лет тому, а лишь 2,5 лет. Ждун відео, який реально є і був патріотом Росії та чомусь при цьому всьому всі роки сидів в Україні, розповів на камеру те, про що всі мовчать. Він сказав, що влада, яку поставили їм там з кремля, файкова, що вона нічого виявляє, це не вирішує. Та що він та його немолода команда, яка чекала на освобождення з боку Росії, мала зовсім не те на увазі. Зайшло Меня поразил последний момент. Это 300 тысяч конфискованных квартир. И вдруг Пушилин такую примитивную чушь говорит, что это была досадная ошибка. Нет, это не была досадная ошибка. Это было, а вдруг проскочу. не проскачив це він нарікає Пушиліну на тему того, що той у жителів Бананової ДНР 300 тисяч квартир віджати намагався. Про це я неодноразово розповідав у попередніх випусках. Не буду сьогодні на цьому сильно зупинятися. Так, ось цьому Дону дуже не сподобалося те, що колишній МММщик створив з ДНР для себе просто чергову схему для заробітки. Сдунка же, что он не того жажав, освобождения. Представьте, какой масштаб. А представьте, сколько здесь всего. У Мариуполя сейчас стоят кварталы на отжимание территории. Вот такие аппетиты. Мариуполь не хочет с республикой иметь ничего общего. Мариуполь хочет быть российский. Маріуполь буде Росією. Здесь більше 90% граждан з російським гражданством. Ми не маємо навіть права таким большинством подчиняться республіканському меншинству. Ого, дожили! Вже у цій банановій республіці розкол намітився. Маріуполь, бачите, за словами цього діда, не хоче мати нічого спільного з ДНР. Просто якийсь театр абсурду, серйозно. Це все, щоб ви розуміли, ждунцей говорить росіянам. Тобто він звертався до них. Каже, щоб русскі уявили масштаби корупції, який у них там в цій ДНР. Ой, дідо, діду треба було на російське телебачення дивитися всі ці роки. Того й диви, знав би, що там на болотах ситуація з розкраданнями грошей куди більш масштабна. У Шілін то таке. Мікропахан ваш зараз. Сьогодні він є, завтра його приберуть. А Путін Російської Федерації вже сидить понад 20 років. А він же ж, до слова приєднав там всю ДНР до Росії. Приєднав. Чого ти ж Дун, обурюєшся? Можливо, час визнати, що те, в що ти вірив усе своє життя, було брехнею та ілюзією. В принципі. Можеш теж не відповідати Привіт з набережної судака, сучки я гуляю. Прям в шокі адкурота в Криму то що у людей взагалі нікого нічого толком не відкрито. Лише рідкі, кафешки, магазинчики запустились. Ну по посмотрі ті пік жари, да саме з мною. А це окупований Крим, який як казали російські пропагандисти, і псевдовлада кримська казала, мав би стати цього літа найвигіднішим, найдешевшим місцем для відпочинку кожного росіянина. Ну, він і став. Всім русским аж настільки кортить поїхати відпочивати на окупований півострів, що вони зібрали валізи та поїхали засмагати на сонечку, десь у КНДР. Чи де ще, де їх ще приймають. Хто б мог сказати, що там ушли на обід, да ні, ніхто нікуди не ходив. Вот це всі люди, це центральний пляж, де народ. вообще нікого. Вот пустота центральний міський пляж. На остальних там народу ще менше, Вот набережна. несколько человек лишь гуляют и все. Смотрите, вот кафешки все, это закрыто, тут закрыто, тут закрыто, все закрыто, вот закрыто. Лишь один павлинчик, вот я сейчас встретил, два километра шел, лишь одно место, где работает какой-то певчанский и все остальное. Только в том, что когда в Крыму была Украина, русских туда тягнуло, как мух на варенье. Оскільки тоді і півострів був банально чистіше, і купу всього там працювало: аквапарки, розважальні комплекси, готелі, екскурсії, магазини, різні заклади. Тому що про це хтось піклувався, хтось це все вкладав гроші, хтось слідкував за тим, щоб все було придатним для якісного відпочинку. Руски після цього захотіли віджати півострів собі. Віджали результат бачимо зараз. Просто тотальний занепад, як синонім слова русський мір. Тим більше така жарка сонячна погода. Смотрите, відсюди які види відкриваються. там новий світ. А тут вона генестська. ось вона крепость. Смотрите, я туди зараз відправлюсь. Вот ну, так як я в шокі. В общем, ще почекайте, В шоці він це він в шоці лише з туристичною складовою півострова, яка занепадає. А тепер поговоримо про інфраструктурну складову. Місцеві пожалілися на те, що псевдовлада побудувала їм дороги та тротуари. Звучить на цьому моменті трохи дивно. Я поясню, те, що вони їх побудували, це одне. Але те, якої вони були якості, повірте, це зовсім. Инша история. Uh, сделали нам с марта месяца дороги, которые все уже трескаются, тротуары все уже ломаются. Uh, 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 где у нас арка, как только дождь проходит, там можно детям купаться. Вот так все сделали. Ну, хоть дети могут в калюжах покупаться. Хоть же какая-то для них будет. Бо что не до влады Гауляйтера Аксенова можно ожидать всего, что угодно. Квартири, поки масово не почав віджимати у людей, це факт. Але це поки поганий приклад. Він дуже заразливий. Херойка, яка, судячи з усього родом з Макіївки, сказала, що не шкодує взагалі через те, що Путін почав захоплювати територію України та вбивати людей. Вона вважає, що все це було правильно, бо вона в душі завжди була руська. Про Україні її все навколо обмежувало. Бідося. А зараз, коли в їхній недореспубліці немає нічого спільного з цивілізацією, вона нарешті отримала свободу ще й пішла воювати за цю неіснуючу республіку. Мама це важливо? Дуже важливо. Я хочу, щоб мої діти розмовляли на російському мові. Я вважаю величайшою глупостю, що при розвалі Совєтського Союзу, Донбас і вся частина України, яка в 2014 году піддержала од від от України, перейшла. под контроль Украины. Крым, Донбасс, Херсон, Запорожская область, Одесская область. Это, это Россия. Мы думаем по-русски, мы по русские. из ее слов, они там взагалі не думают. А когда тебя насильство... Я знаю украинский язык. Иногда там смотрю украинские новости, понимаю, что у меня лучше, чем у них. Но я на нем не думаю. Я думаю на русском. Это мой родной язык. я считаю, что мои дети вправе говорить на родном языке, в котором общаются дома. Ага, Українську мову знає, а російську, якою вона думає, та якою говорять її діти, схоже, що ні. Адже наголос у слові Україна саме на літеру І, так само, як і в прикметнику український. І знову бачили цей акцент на мову, що в Україні російськомовних утискали. Звичайно, хто саме утискав, про це ніхто не говорить, але утискали так. Ні, частина знаходить відповідь, кажуть слово за яке мене не любить Ютуб, але це слово пов'язане з бандерою. Проте, як щодо Маріуполя, наприклад, переважно російськомовне місто було до 22-го року, що русські з ним зробили? Всім відомо. І таких історій десятки. Ніхто більше за Росію в Україні не притискав російськомовне населення, бо Росія це населення просто вбивала та вбиває щодня. Ей, власне, байдуже, кто перед нею. Нас тут считали кем? Быдлом? Необразованным шахтеры, которые из грязи не вылазят. А там высший свет. Титулованная нация, как они сейчас говорят. О, вы знали, что мы, выявляется, титулованная нация? Да? Да. Я не хочу бути титулована нація, хочу бути просто руські. Ну то й їхала б собі в Росію. Хто тебе тримав, якщо ти відчувала, що ти росіянка і хочеш бути пов'язаною з цією країною? Хіба ти сиділа в Україні? Ще момент. Хтось знає, яка титулована нація, про що вона говорить? Судячи з риторики, саме руски себе називали та й називають над державою, над людьми. Вони ж вище, ніж прості якісь смерть. І саме у них в країні до слова зараз серйозний спалах нацизму відбувся. Почали цькувати інші народи. Та більш того, там навіть білгородців цкують у інших регіонах Російської Федерації за те, що ті панаєхалі. Просто дивина, та й годі. Я не знаю, що у неї в голові. У мене на війні тут ні нації, ні національності, ні релігії, нічого немає. А та сторона за що воює? А Сейчас уже навіть не знаю. Можливо, за демократію, суверенітет та територіальну цілісність нашої країни та за право бути вільними та самим обирати власний шлях. У мене є краще питання. А за що воює ця жіночка, якщо у неї, як вона сама ж сказала, на війні немає нації, національності, релігії та нічого немає? За що вона воює? Воює просто щоб воювати? Просто республіканське зомбі.